Здравствуйте, коллеги. Начинаем наши очередные русские вторники. Сегодня мы, естественно, будем обсуждать G20, саммит, который прошел на прошлых выходных в Гамбурге, и встречи на полях этого саммита, который проводил Владимир Путин и с Дональдом Трампом, и с Эммануэлем Макроном и Ангелой Меркель. Встреча с Трампом, она, конечно, была такая давно ожидаемая. Кремль к ней готовился практически с момента избрания Трампа, и подготовка шла в разных направлениях. Интересно, что саму встречу подтвердили только за 3 дня до того, как она состоялась. Кремль особенно в лице Пескова отмечал, что она пройдет в сидячем формате, не в стоячем. Конечно, комментарии тоже достаточно интересные, так как, судя по всему, кроме самой встречи, других позитивных результатов для Кремля там не произошло, а скорее наоборот, потому что, как мы знаем, назначен спецпредставитель США по ситуации в Украине. Это очень важно. Напомним, что при президенте Обаме такого не было. И то, что США будет пристально наблюдать за тем, что происходит в зоне конфликта, на мой взгляд, это очень большое достижение для Украины. Не было ни итоговой пресс-конференции по итогам встречи, а, как мы узнали вчера, Москва готовится к высылке 30 американских дипломатов и к аресту американского дипломатического имущества. Но мне кажется, что вот сам этот факт возможности высылки и ареста лучше всего остального говорит о том, что Путин ничего не получил из того, что он хотел от встречи с Дональдом Трампом. Но вот я хочу спросить, Илья, что ты думаешь по этому поводу? Ты только что приехал из Соединенных Штатов, и, собственно, ты там провел очень долго, ты там был, и я думаю, что твои ощущения и понимание ситуации сейчас гораздо лучше, чем наши. Да, спасибо большое. Ну, я полностью согласен со всем, что ты сказала. Первоначально были большие ожидания, связанные с этой встречей. Очевидно, что эти ожидания не оправдались. Вот этот эпизод относительно ареста имущества, ведь он отражает что? Когда-то в декабре месяце небезызвестный Майкл Флинн пообещал через посла Кисляка, что вот это вот последнее решение Обамы, которое, собственно, и подразумевало наложение ареста на эти здания, несчастные 2 здания, да, в штате Мэриленд и в Нью-Йорке на Лонг-Айленде, что мы это все, да, то есть это открутим назад, да, типа просто вот там не делайте со своей стороны ничего, то есть мы это все порешаем. Этот вопрос в явном виде был поднят на этой встрече, в явном виде решен не был. Причем, я знаю, там с американской стороны последний месяц на тему этого имущества шла как раз открытая, ну, она была закрытая, но прорывающаяся в СМИ, значит, дискуссия, да, относительно того, возвращать все это дело и не возвращать, потому что история этих объектов, она очень старая. И там была позиция, с одной стороны, ФБР, которая постоянно просила еще давно и без всяких, значит, там кибератак и всего прочего закрыть эти объекты, потому что им не хватало агентов для того, чтобы следить. На базе вот объекта, который был в Мэриленде, там, значит, была секретная комната для коммуникаций, туда постоянно ездили какие-то люди, вот, и они говорят, что, то есть, либо увеличивайте нам бюджет на контрразведку, чтобы мы за каждым из этих людей могли бы проследить, либо, то есть, не надо, чтобы это было. То есть, это, короче, это старая реальная история, там, с миллионом докладных записок о том, что вот надо эту дачу отобрать. А российское представительство, оно оценивает оба этих объекта как дачи для сотрудников, то есть как такой загородный дом, да, в котором можно отдыхать. И у меня даже есть несколько друзей,
из числа там детей дипломатов, которые там это помнят, как они туда ездили там на лето, то есть вот в эти здания, значит, и, соответственно, там сидели. На Лонг-Айленд ездят, соответственно, дети представителей миссии ООН, а в Мэриленде, соответственно, в посольстве они стоят на воде, эти здания, то есть они такие хорошие особнячки. Вот. Короче, для Трампа этот вопрос был объективно нерешаемый, потому что тут все спецслужбы говорили о том, что если он еще и это решит, то просто совсем враг народа. Но вот, значит, российская сторона, Кремль считал, что этот вопрос все-таки решен будет. Ну, жалко же, секретная комната пропадает. Не, они ее разодрали полностью. Там в американских этих СМИ были там фотографии, то есть как дырки в стенах, откуда выдирались провода при эвакуации. То, что эвакуация была там в течение 24 часов по указу Обамы. То есть, то есть это российская сторона разодрала? Да, там разбомбленные помещения, там снятая обшивка стен, то есть там, то есть все эти же провода, они же вделаны были глубоко, то есть там полная разруха и, тем не менее. Вот. Но это все, значит, это восстанавливаемо. Восстанавливаемо, конечно. Но смех смехом, действительно видно, что ни до чего не договорились. Договориться ни до чего и не могли. Практически они предъявили только ускоренное назначение новых послов, которые и так уже согласованы и идут в согласование. Все, что шло, все то, соответственно, и шло, да. И на самом деле, в общем-то, ожидания от этой встречи были какие? Встреча была длинная. Действительно, это была такая разведка боем с точки зрения обоих товарищей. Трамп со своим бизнес-подходом считал, что он может, значит, завербовать Путина. Путин со своим чекистским подходом считал, что он может завербовать Трампа. В общем, Никто никого не смог завербовать. Судя по всему, да. То есть закончилась вся эта история в ничью. Что дальше? Я думаю, что все-таки у Путина он вернется к своей первоначальной стратегии, которую он приостановил с моментом избрания Трампа. Вот пока ожидал, значит, на посмотреть. То есть сделан жест по Сирии, который, в общем, планировался изначально, и этим самым Путин держит калитку открытой. Но, тем не менее, мне кажется, что Кремль заинтересован в создании новой какой-то системы взаимоотношений с американцами. Он скорее заинтересован в возвращении к временам холодной войны, когда существует глобальный паритет, глобальный баланс. Этот глобальный паритет и глобальный баланс опирается на несколько записанных на бумаге соглашений о том, кто чего может, кто чего не может. Мир поделен на сферы влияния. Вот, может быть, это не такие сферы влияния, как они были во времена СССР против Соединенных Штатов, но как минимум вот есть постсоветское пространство, которое зона российского влияния. Это кодифицировано вот в бумагах, и американцы не лезут, да. Но чтобы это случилось, надо постоянно поднимать ставки, то есть надо довести ситуацию до аналога там Карибского кризиса, да, то есть что вот там вынуждены договориться. Да? И попытаться, по крайней мере, распространить свое влияние на постсоветское пространство, насколько я понимаю. Ну да, сохранить это, не распространить, ведь там Путин считает, что это как бы уже является данностью, да, то есть что это и так уже наше, да, вот, и чтобы в это, соответственно, никто не лез. Вот мне кажется, что эта задача основная, это тревожащая вещь, потому что это означает, что эскалация будет происходить, она будет накладываться на президентскую кампанию в России, которая объективно начнется осенью. На фоне президентской кампании понятно, что радикальные действия, они будут восприниматься очень позитивно. Вся эта игра на ура-патриотизме. Будет ли это эскалация по линии Украины, я скорее сомневаюсь. Потому что непонятно, что можно из эскалации в Украине дополнительно отжать от Кремля, и все-таки действительно стратегия там сформулирована в ходе того же саммита G20 на пресс-конференции о том, что мы братские народы на самом деле, то есть это вот только киевская хунта мутит воду, а она не вечна, она уйдет там, и все это вернется на круги своя. Я думаю, что именно эта линия, которую будет продолжать Путин, и в этой ситуации какие-то грубые там фронтальные наступления и все прочее, да, там они вряд ли все-таки будут происходить, а вот там странам Балтии, например, конечно, стоит
там максимально задумываться о вопросах своей безопасности. И, в общем, и Белоруссии все не очевидно в этом плане. То есть, к сожалению, я думаю, что уровень противостояния будет только нарастать. Альбе, как, на твой взгляд, прошла встреча Трампа и Путина, и что ты можешь сказать по ее итогам? Я буду переводить. In English or in French? En français. Alors, pour le moment, il faut parler du contexte. Надо говорить про контекст. Le G20, globalement, est une réussite. Pourquoi? Parce que il y a des événements géopolitiques entre le précédent G20 et ce G20-là qui se sont accentués. Il y a le Brexit, la crise en Syrie, la continuité de la crise en Ukraine. Есть вопросы, которые составляют контекст G20. Это Brexit, это война в Сирии, это продолжение кризиса в Украине, и нельзя говорить ни о чем в отрыве от этого контекста. Le régime qui se durcit en Turquie, qui devient de plus en plus dictatorial en Turquie. Обострение ситуации в Турции. Et le fait que les États-Unis veulent quitter le protocole sur le climat, l'accord de Paris. Ну и отказ США подписать климатический протокол. Donc ce G20 commençait quand même dans un contexte difficile. Поэтому G20 началось в принципе в сложном очень политическом контексте. Alors le président Macron a déclaré que nous avons avancé sur certains points et nous avons évité de reculer sur d'autres. Но самое главное, что несмотря на этот сложный контекст, несмотря на сложное начало, президент Макрон сказал, что надо двигаться дальше. Nous avons avancé notamment sur la Syrie, nous avons avancé notamment sur la lutte contre le terrorisme. То есть были высказаны позиции по Сирии, по борьбе с терроризмом. Économiquement, nous avons avancé sur des protocoles pour pouvoir empêcher toute politique protectionniste au niveau économique. Donc il y a quand même quelques points positifs. То есть есть какие-то позитивные моменты. В экономике были высказаны предложения по протекционизму. То есть есть позитивные моменты из G20. Macron essaye de ramener Trump vers les accords de Paris. Il essaye de ramener Trump sur un accord sur le climat. C'est pour ça qu'au mois de décembre, il y aura une autre réunion sur le climat. В декабре будет новая встреча по климату, и, собственно, Макрон будет с Трампом говорить. Trump vers les accords de Paris. То есть Макрон пытается сблизить позиции Трампа и Парижа. Résultat de ça, donc, lutte contre le terrorisme avec le problème en Syrie. On essaye de voir comment on va pouvoir faire survivre les accords de Paris sans les États-Unis, et on va essayer de ramener les États-Unis. Et on a pris des mesures antiprotectionnistes. Mais on a évité le pire parce que c'était pas évident au départ. Ну, то есть позитивные результаты есть, но тут главное, чтобы это не была такая пирровая победа. Maintenant, on va voir dans le détail ce qui s'est passé. Et Важные детали, как dans всегда. ces détails, il y a la rencontre Trump-Poutine. И эти детали, это как раз и есть встреча Путина с Трампом. Alors, il y a beaucoup de choses qui ont été dites. À mon avis, beaucoup de choses et beaucoup de réflexions un peu absurdes. То есть много об этом говорится, много рефлексии. Qu'est-ce qu'on a? En fin de compte, on a maintenant, on n'a plus une relation, je dirais, entre les États-Unis et la Russie. On a maintenant une relation entre Trump et Poutine. Сейчас не столько отношения между Россией и США, сколько отношения между Трампом и Путиным. Moi, j'ai trouvé personnellement que Poutine dominait totalement Trump dans les négociations. Оливье считает, что Путин доминировал в переговорах над Трампом. Et je vais dire que Trump a une certaine admiration, on le voit, Trump a une admiration de Poutine. Ce qui est assez
assez visible dans la gestuelle, dans la façon de discuter avec Poutine. Это его ощущение от невербальных, от невербальной картинки до переговоров. Alors, il y a certaines personnes qui disent c'est parce que Poutine a quelques vidéos sur Trump de voyage à Moscou et que Trump essaye d'être gentil avec Poutine à cause de certains compromates. Это некоторые считают, что это потому, что у Путина есть компромат на Трампа, мы помним какой. Mais d'accord, ils ont discuté. Oui, et alors ils ont discuté. Bien, ils veulent travailler ensemble sur le terrorisme, comme tout le monde au G20. Bien. Они хотят работать вместе против терроризма, как и все остальные, на G20 отлично. Trump a proposé, alors ça c'était pour moi très comique, Trump a proposé à Poutine de faire une sorte de surveillance, cybersurveillance des élections. Tu es au courant de ça? Non. Trump et Poutine voulaient travailler ensemble pour surveiller le processus des élections. Et aux États-Unis, ça a tellement fait rire et tellement eu d'opposition que l'accord a été éliminé. Ты слышал об этом предложении по совместному контролю за выборами? Да, ну, вот, Не за выборами, а комиссию создать по кибер. по кибер-то да, но это не совсем по выборам. Mais aux États-Unis, enfin, les États-Unis ont à la limite, ils ont refusé. C'était quand même comique, quoi. C'est comique. Очень хорошо на эту тему кто-то сказал, что надо сделать с Путиным совместную комиссию по борьбе с кибертерроризмом, с Асадом по борьбе с химическим оружием и с Северной Кореей борьбу за права человека. Да. C'est pour ça que là, je continue. Оливье говорит, что для него вообще вот эта история о совместной комиссии по расследованию вмешательства России в выборы в Америке, это просто, просто это цирк, абсолютно комическая ситуация. C'est carrément comique de proposer à Poutine de lutter contre le terrorisme et de proposer à Poutine une commission sur les élections. Ну да, надо еще предложить Путину совместную борьбу с терроризмом и совместное наблюдение за выборами. Это просто, он считает, что это очень смешно. Я бы еще предложила совместно следить за соблюдением прав человека, и тогда бы был бы полный комплекс. La commission sur les élections a été écartée parce que même aux États-Unis, ils ont trouvé ça totalement ridicule. Donc il ne reste plus que cette coopération sur le terrorisme. Poutine a très bien joué parce que maintenant en Syrie, on doit passer par la Russie pour gérer la crise en Syrie. Il a très bien joué son rôle. Je dis on doit passer. Là aussi, entre guillemets, on doit passer. Poutine fait croire aux Occidentaux qu'il faut passer par lui pour la crise en Syrie. Но он считает, что Путин очень хорошо играл свои роли, и, собственно, даже то, что они как-то всерьез обсуждали сирийский вопрос, это уже как бы это подтверждает. Donc, à part la lutte contre le terrorisme, entre guillemets, les conversations entre Poutine et Trump ont tourné autour de ça, ont tourné aussi autour de l'Ukraine, et là c'est assez grave pour l'Ukraine, puisque on a parlé de l'Ukraine au G20 sans l'Ukraine. Но что как бы не очень хорошо, на его взгляд, то, что говорили про Украину на G20 без Украины, это не есть хорошо. Ça, c'est le problème. Maintenant, qu'est-ce qu'on peut en conclure? Écoutez, il ne faut pas se leurrer, entre Poutine et Trump, on a quand même avec Trump quelqu'un dont on ne sait pas les réactions. Donc, quoi qu'il dise, quoi qu'il fasse, tout peut changer du jour au lendemain. Donc maintenant, les États-Unis, entre guillemets, c'est une puissance. On ne peut plus faire confiance au président américain. On ne sait pas les réactions prochaines. Et ça, c'est véritablement dans les données stratégiques européennes quelque chose qu'on prend au sérieux. C'est-à-dire que pourquoi maintenant on parle de défense européenne? Pourquoi Macron est en train de devenir important en Europe? C'est parce qu'on voit qu'aux États-Unis, on ne sait pas quelles vont être les réactions de Trump. Основная проблема сегодня, на взгляд Оливье, состоит в том, что мы не понимаем, какие будут последующие шаги Трампа. То есть каждая реакция Трампа на сегодня не есть предсказуемая реакция.
Поэтому и Эммануэль Макрон начинает играть все большую роль в Европе, потому что надо как бы лучше понимать, а что будет делать Трамп, потому что на сегодня пока этого понимания нет. Alors, on va faire une conclusion sur le G20. Sur le G20, il y a donc 4 personnes importantes et il y a 3 gagnants. Il y a 4 personnes importantes et il y en a 3 qui ont gagné. Да, есть 4 важных персоны на G20 и есть 3, которые выиграли. Alors, les 3 qui ont gagné, bon, il y a 4 personnes. Il y a Trump, il y a Merkel, Macron et Poutine. Il y a 4 personnes. Ну, 4 важных персоны, понятно. Собственно, Трамп, Меркель, Макрон и Путин. Merkel a réussi un coup énorme. Elle a fait le G20 à Hambourg 3 mois avant les élections en Allemagne. Et c'est une réussite. Donc pour Merkel, c'est une réussite politique électorale européenne et internationale. Ну, для Меркель это вообще очень важная история, потому что у нее через 3 месяца выборы, и ей нужно было показать как бы свои возможности. Pour Macron, il se met en leader européen et il se met en leader européen de cette nouvelle vague d'un Kennedy européen. Для Макрона это позиция европейского лидерства, такого своеобразного сегодняшнего Кеннеди для Европы. En essayant de négocier avec les États-Unis, en essayant de négocier avec la Russie. En fin de compte, il joue le rôle diplomatique de la France, qu'elle a joué pendant des années, c'est la puissance qui est intermédiaire entre les autres puissances. Он начинает переговоры с Америкой, он начинает переговоры с Россией, и Франция начинает играть роль такого модератора различных процессов, происходящих в мире. Et il y a un troisième gagnant, c'est Poutine. А третий, кто выиграл, это Путин. Pourquoi? Почему? Parce qu'il a réussi à faire croire à son opinion que la Russie était assez puissante pour négocier directement avec les États-Unis et directement avec l'Europe. Потому что он получил возможность разговаривать напрямую с Америкой и с Европой. La Russie n'est plus l'URSS. La Russie représente au niveau économique la même puissance économique que l'Espagne. При том, что Россия экономически имеет примерно такую же экономику, как Испания, и это не Советский Союз. Et Poutine a réussi de donner l'illusion de puissance à la Fédération de Russie. И тем не менее, с ним разговаривают напрямую. Et pour sa politique intérieure, c'est extraordinaire comme pour sa politique extérieure. И при том, что он ведет ту внутреннюю политику и ту внешнюю политику, которую он ведет, и с ним все равно разговаривают. Et pour cela, vous pouvez voir les fake photos, la photo où il y a Poutine, Erdogan, Angela Merkel tout autour de lui. И поэтому так много фотожаб гуляет про G20. C'est le but que cherchait Poutine. Faire croire que c'est le leader d'une nouvelle URSS. Bon, bref. Найди Donc Путина. c'est le troisième vainqueur. Et il y a un perdant, c'est Trump. По мнению Оливье, есть проигравшие. Проиграл Трамп. Pourquoi? Parce que les accords sur le climat, tout le monde était, au G20, tout le monde était contre les États-Unis. Et c'est Macron qui a dit on va essayer de ramener les États-Unis aux accords sur le climat. Mais Потому что, ну, c'était во-первых, 19 membres contre 1. да, даже те же вопросы по климату, да, то есть 19 человек за и 1 Трамп против. Voilà. Ça, premièrement, le climat. Deuxièmement, on a parlé de mesures pour lutter contre le protectionnisme. Le protectionnisme, c'est quoi? C'est la base de la politique de Trump. Les America First. Et donc, au G20, on a dit attention, pas de protectionnisme. Et ça, c'est une attaque directement contre Trump. На G20 говорили о протекционизме и говорили, что надо принимать меры против протекционизма. А так как Трамп это самый главный протекционист, то, соответственно, это борьба с Трампом. D'ailleurs, Trump a dit d'accord, j'accepte de lutter contre le protectionnisme, mais en ce qui concerne les États-Unis, je m'offre la possibilité de faire une loi de défense économique de nos intérêts. Donc vous voyez que Trump est véritablement là-dedans le perdant. Il est le perdant du G20 et face à Poutine, il a été comme insignifiant face à Poutine. Poutine a réussi à manipuler l'image en discutant avec Trump et Trump est véritablement pour moi le perdant du G20. Ну вот, соответственно,
Альбий считает, что со всех точек зрения Путин выиграл, а Трамп проиграл. Ну, я так не считаю. Я считаю, что это скорее все-таки ничья. Потому что, опять-таки, хотим мы или не хотим, тем не менее, может быть, у России такая же экономика, как у Испании, но тем не менее Россия ядерная держава, и поэтому даже если Путин каждое утро будет откусывать кому-нибудь голову и ее съедать, с ним будут разговаривать. Это неприятно, но мне кажется, что это факт, и от него невозможно, от этого факта уйти. Как ты считаешь? Ну, я вообще считаю, что на самом деле позицию державы только по ее экономическому потенциалу оценивать неверно. И на то в мире есть огромное количество примеров. Вот там, например, пример Северной Кореи. Какой у нее размер экономики? Там, то есть там 150-й, 180-й. Это один из там значимых факторов международной политики, да? Там, не знаю, там Афганистан, когда, то есть, там были талибы, то есть, вот, которые смогли организовать атаку в Нью-Йорке. Какой был размер экономики? Там 200-й, да, то есть он где-то, наверное, в последней десятке был из стран, одна из самых беднейших стран мира. Тем не менее, смогла серьезнейшим образом повлиять на всю мировую политику и всю мировую систему безопасности. Поэтому, конечно, влияние и экономика – это, на мой взгляд, разные вещи. Конечно, экономика – это вопрос долгосрочного влияния, устойчивого влияния, это вопрос благополучия, наконец, граждан страны, которая живет. Но это не обязательно большая экономика транслируется в большое влияние на международном пространстве. Например, тот же пример Меркель, да, там крупнейшая экономика Евросоюза. Вопрос, является ли Германия крупным геополитическим игроком в мировом масштабе, ну, вряд ли это можно сказать. Ну, значимая держава, заметная держава, но точно не является мировым лидером, который определяет направление движения. И вся международная как раз система, так сказать, управления, да, то есть она построена после Второй мировой войны, как раз направлена на то, чтобы Германия не восстановила свое именно вот это самое геополитическое влияние. Так что это вопрос такой. Но что касается Трампа и вообще того, кто там что выиграл, кто проиграл. Ведь мы все же, вот выигрыш и проигрыш, это такие понятия субъективные. Это зависит от позиции избирателя. То есть вот у Оливье могут быть одни взгляды, что хорошо, а что плохо. Да? И он говорит, там, выиграл или проиграл с точки зрения вот этих взглядов относительно того, что хорошо или что плохо. Да? То есть мои взгляды, например, близки к Оливье, но тоже могут какие-то быть нюансы, я тоже буду судить чуть-чуть по-своему, кто выиграл и кто проиграл. Но объективным критерием является только вопрос, а, собственно, тот человек, который вот участвовал в этом поединке, он какие перед собой задачи ставил? И он выполнил эти задачи или он не выполнил эти задачи? Я считаю, как раз единственный человек, который выполнил задачи на 100% в этой всей истории, был Трамп. Потому что у него аудитория сугубо внутриамериканская. Ему глубоко плевать на все международную точку зрения. Именно поэтому он и голосовал против, значит, всех этих климатических, значит, тем. Ему все равно, что про него будут говорить в других странах мира. Ему было важно показать, что он никакая не путинская марионетка. Он с этой задачей абсолютно справился. У него были задачи там хорошо познакомиться, разобраться в ситуации. Судя по всему, он это сделал. Задачу максимум он, наверное, не выполнил, потому что он, конечно, хотел там сразу бы еще и результата вот от всех этих переговоров. Но понятно, опять-таки, что даже если бы он добился действительно полноценного результата, он все равно бы его не смог продать у себя в Америке, потому что к нему такой уровень недоверия, что любое позитивное новость, связанное с Россией, там бы воспринималось точно бы через негатив. И даже если бы это была действительно его победа, да, то это все равно было бы отыграно в другую сторону. Путин, на мой взгляд, как раз является в этой ситуации скорее проигравшим, чем выигравшим, потому что как раз Путину был важен прогресс в отношениях с Америкой.
Путин был вынужден пойти на вот историю с перемирием в Сирии, означает, что в его системе координат он прогнулся, может быть, ожидая там в будущем получить какие-то преференции, но сейчас он очевидным образом прогнулся и сделал шаг назад, то есть отдал один из козырей, который у него есть в руке. Санкции не просто остались, а усилились, и даже вот такая мелочь, вот чисто имиджевая, да, то есть как это пресловутое несчастное здание в Мэриленде, которое нахрен никому не нужно, ну просто это символ, даже вот оно, соответственно, не вернулось. И, собственно, то, что делает Россия сегодня, если идет речь. Понятно, что это может быть тоже такой наезд, и который не будет реализован. Но сегодня идет речь даже о возможности изъятия у США резиденции американского посла в Спаса-хаус. Кроме как попытки нанести имиджевый удар, я вот это никак не могу оценить. Вообще это, кстати, символично, да, потому что это же известно, это же дом дьявола, да, в Москве, этот самый Спаса-хаус. Именно в нем происходили события «Мастера и Маргариты». Американский посол всегда стоит на том самом месте со своей супругой, где стоял Волан с Маргаритой, встречая гостей, которые выходят ровно тем маршрутом, который описан, соответственно, в этой книге. Я много раз там был, и, соответственно, то есть каждому очередному послу я рассказывал эту, соответственно, историю, да, что то есть он вот является воплощением этого самого сатаны, который стоит на этом месте, но теперь на этой лестнице будет стоять Владимир Владимирович. Не знаю, это символично, может быть. Будет символично. Да, и, в общем-то, не случайно Владимир Владимирович так любит сериал «Карточный домик». Il y a à parler de l'Afghanistan, etc., faire un parallèle avec la Russie, bon, et la puissance économique de l'Afghanistan, etc. L'analyse est intéressante si on peut la pousser un peu plus loin. Alors on va la pousser un peu plus loin cette analyse. L'Afghanistan actuellement, effectivement, avec les talibans et l'attentat du 11 septembre, c'est un État, du moins cette organisation, qui est l'État islamique et Al-Qaïda, une organisation antiterroriste, une organisation totalement terroriste, qui ne représente pas, entre guillemets, une puissance économique, si ce n'est la finance avec la drogue. Mais, je vais mettre un parallèle. C'est ce qu'on appelle la guerre asymétrique. À savoir, je suis faible, je ne peux pas combattre. Он просто хочет сделать комментарий по поводу Афганистана и как бы его небольшой экономической мощи, но при этом сильных террористических организаций, и Талибан, и ИГИЛ. И он говорит, что, собственно, это надо говорить с точки зрения асимметричной войны. Donc, donc les talibans, les terroristes ne peuvent pas attaquer, envahir les États-Unis ou l'Europe de façon classique. Donc, они не могут, ИГИЛ не может атаковать Америку или Европу в классическом смысле, в классической войне. Donc la guerre asymétrique, c'est quoi? C'est attaquer un ennemi plus fort, avec moins de moyens, et lui faire autant de mal. Et ça, c'est possible avec le terrorisme, puisque les puissances européennes et américaines ont une opinion publique, et donc les attentats terroristes ont le même poids qu'une guerre classique. Асимметричная война – это наносить чувствительные удары противнику, и так как в Америке и Европе существует общественное мнение, то можно наносить очень чувствительные удары, как бы не ведя классическую войну. Donc, je suis faible, j'utilise le terrorisme pour déstabiliser une puissance forte, et c'est exactement ce que fait actuellement Poutine avec l'Europe ou avec les États-Unis. Je suis faible économiquement, mais comme les États terroristes, je vais rentrer dans une guerre asymétrique et je vais déstabiliser ceux qui sont plus forts que moi. Et ben on l'a vu, manipulation, fake news, guerre hybride en Ukraine, etc. C'est la même stratégie que... Что делают террористы? Террористы, имея меньше мощности, меньше силы, чем государства, которые они атакуют,
атакуют их вот этим способом, асимметричным способом. И, собственно, Путин ведет себя точно так же, как государство-террорист, используя террористические атаки, используя фейковые новости, используя, так сказать, весь инструментарий, потому что в том числе он слаб для ведения классической войны. C'est tout à fait des manières soit de terroristes, soit de bandits, soit de... Donc, si vous voulez, je vais attaquer quelqu'un de plus puissant, et c'est exactement ce que fait actuellement Poutine. Il emploie à sa façon la même stratégie que les talibans, en disant « je suis bien sûr plus pauvre que vous, mais je peux faire autant de mal que si j'avais... Да, я беднее вас, но я вам нанесу такие удары, которые будут чувствительны для вас. Но, собственно, на этом зиждется вся как бы идеология терроризма, потому что для либеральных государств права человека, права гражданина играют очень большую роль, и поэтому убийство большого количества граждан – это всегда очень чувствительный удар для современного национального государства. Это уже я говорю. C'est la stratégie de la guerre hybride en Donbass, c'est avec très peu de moyens, je peux faire aussi mal que si j'envahissais toute l'Ukraine, etc. Ну, собственно, то, что делает Путин на Донбассе и в Крыму, это тоже та же самая логика нанесения максимально чувствительного удара для противной страны. Parce qu'il sait que du côté européen ou américain, l'opinion publique est importante, et l'opinion publique, c'est la faiblesse des États-Unis de l'Europe. Потому что он знает, насколько важно общественное мнение для Европы и Америки. Но вернемся к встрече, кроме встречи Путина и Трампа, там была, соответственно, встреча Путина с Меркель и Макроном. И вот на твой взгляд, какой-то прогресс в нормандском формате стоит ожидать? Все-таки эта встреча тоже во многом была посвящена ситуации в Украине. Ну, я очень много раз даже в этой аудитории и в этом формате говорил, что с моей точки зрения нормандский формат не жизнеспособен, изначально не жизнеспособен, потому что у его участников нет мотивации решить проблему. Если разбирать участников этой группы, ну, понятный интерес Украины, это тут как бы выносим это за скобки, да. С Россией, в общем, тоже все понятно, да, то есть она страна-агрессор, да. Германия реально использует по полной программе конфликт между Россией и Украиной для того, чтобы стать европейским монополистом по распределению энергетических ресурсов. Ей этот конфликт впрямую выгоден. И чем больше нестабильности в Украине, тем больше шансов, что будет построен Северный поток-2. Я не устану повторять о том, что Северный поток-2 главный интересант — это не Российская Федерация, а Федеративная Республика Германия. Шрёдер — это не коррумпированный предатель немецкого народа, как его некоторые называют, а как бы верный сын своего отечества, который делает то, что нужно для этой страны в стратегической перспективе. И, как мы видим, несмотря на все эти там «Газпромы», энергетические безопасности, шумы в Европе, этот проект медленно, но двигается вперед. И как только возникла реальная угроза этому проекту, как американский Сенат проголосовал за формат санкций, которые будут накладываться на любые, в том числе европейские компании, которые будут участвовать в работе по строительству Северного потока-2. Кто первый выступил с осуждением? Соответственно, Германия и Австрия. Выступила с осуждением этого решения тут же. Поэтому, собственно, это, в общем, и показывает, кто в чем на самом деле заинтересован. Я реально не считаю Германию каким-то стратегическим союзником Украины. Она преследует свои собственные интересы в этом конфликте. Но, казалось бы, Франция другая немножко. Что касается Франции, да, то здесь ситуация другая, но у Франции прежде всего есть там амбиции лидеров, да, которые хотят быть все-таки международными игроками,
там, усилить роль Франции на международной арене, да, и участвовать в разрешении наиболее сложных международных конфликтов. Мы видели, как действовал там Саркози, например, в условиях войны в Грузии. Мы видим действия Алана в условиях конфликта в Сирии, да, то есть вот, и, конечно, есть как бы и надежда, и ожидание того, что Макрон будет так или иначе действовать активно с точки зрения разрешения и украинского конфликта. Но в чем, собственно, опять-таки фундаментальный интерес Франции с точки зрения этого конфликта? По ряду вещей экономического характера Франция и Украина являются конкурирующими державами, например, в вопросе сельского хозяйства. В вопросе инвестиций, конечно, инвестиций французских компаний на территории России несравненно больше, там, на порядок, если не на 2 порядка больше, чем их инвестиций на территории Украины. Влияние именно русской диаспоры, там, белой иммигрантской, всевозможной этой там знати, да, то есть, которая еще там в начале 20 века уехала из России, на французское общество высокое, в то время как соответствующего влияния украинской диаспоры оно сильно там в североамериканских державах, но не сильно в европейских. Да? Собственно, именно поэтому российские пропагандисты все время пытаются преподносить санкции американские не как против России, а против Европы, там, в первую очередь против французского бизнеса и так далее. Да, российская пропаганда на этом все время играет, она все время раскалывает, и мы видим о том, что голос французского бизнеса, так же как и итальянского и немецкого, он направлен на то, что там, давайте не надо больше никаких санкций, давайте как-то договариваться, как-то из этой ситуации выходить. Там, ну, как-то стреляют уже в Украине меньше, ну, типа, и, вот, и хорошо, да, то есть давайте как-нибудь из этой ситуации выходить. То есть в этой ситуации, мне кажется, конечно, надо всем там людям доброй воли максимально использовать личные амбиции Макрона, которого Оливье сравнил с европейским Кеннеди, мне кажется, прекрасное такое сравнение, да, то есть у него, безусловно, есть амбиции чем-то войти в историю, то есть там усилить влияние Франции на международной арене, и когда люди голосовали за Ле Пен, они тоже про это говорили, что мы хотим усиления роли Франции, что там много было критики, связанной с тем, что якобы Франция является там вассальной, попадает в вассальную зависимость от Германии, и что вот Макрон это вот такой, значит, прогерманский политик, ему надо доказывать, что он не прогерманский политик. И это, чуть конечно, не проамериканский. Это возможность для маневра, и ну, там, проамериканский в данном случае скорее это хорошо, потому что Трамп, очевидно, с Германией будет стоять на разных полюсах, и как раз приход Трампа в Америке означает усиление Меркель в Европе как естественного противовеса. Вот сможет ли сформироваться по-настоящему полюс французский, это возможно, и этому процессу, я считаю, надо помогать всячески. Да. Pour Macron Pour Macron et sa rencontre avec Merkel et Poutine. Bon. Par rapport à l'Ukraine, par rapport à la Russie, par rapport à ce global au niveau Europe, Russie, Ukraine, il y a plusieurs choses. Premièrement, le format de Normandie est ce qu'on appelle au point mort. Минск est au point mort. Во-первых, Льве считает, что нормандский формат Минска, он умер уже. Okay. C'est pour ça que quand Macron a reçu Poroshenko, il a dit je vais insister sur les accords de Minsk. Pourquoi? Parce que Macron veut réactiver, redynamiser les accords de Minsk. Почему, когда встречался Макрон с Порошенко, он говорил, что я хочу помогать в Минске, потому что он хочет активизировать, обновить минский формат. Voilà. C'est vrai que la France veut être un leader de l'Europe. Ну да, конечно, Франция хочет быть лидером в Европе. Et ça depuis toujours. Donc, и это всегда так. Et la France considère effectivement qu'elle peut
aussi négocier avec la Russie, négocier avec les États-Unis, négocier avec qui elle veut, puisqu'elle a cet héritage diplomatique important. Donc ça, c'est И exact. тебе англичан нету, которые могли бы этому мешать, да? Ну да. Все равно бритиш. You want to disappoint me. Talk about what? British? Where was that? Okay. Sorry. We'll see that after. And then France, you know, with Germany. En français. La France Ты можешь et переходить. l'Allemagne ont beaucoup de points communs et s'entendent très très bien. Nous avons en France des gens qui sont binationaux. Ma mère, par exemple, est d'origine d'Alsace, donc d'origine germanique. У Франции и Германии много точек пересечения, и многие люди двунациональные. У Оливье мать из Эльзаса, как мы помним. Et nous sommes issus aussi de quelqu'un qui a fondé l'Europe, qui s'appelle Charlemagne. Et Charlemagne a fondé et la France et l'Allemagne. И есть, собственно, лидеры, которые основывали Шарлемань, к примеру, и Францию, и Donc Германию. ça, dans l'inconscient, c'est important. C'est pour ça que la France et l'Allemagne vont travailler ensemble, c'est clair. Angela Merkel va sans doute gagner les élections, donc avec Macron, ça va très très bien marcher. Bon, И, собственно, Франция и Германия хотят работать вместе, и это хорошо. bon. Alors par rapport à, on va revenir à Minsk, on va revenir à la Russie. En France, il y a plusieurs choses. Premièrement, on a un très gros business avec la Russie. Ну, он согласен, что во Франции есть большой бизнес с Россией, это правда. On perd beaucoup d'argent. И сегодня они теряют много денег. On a une grosse diaspora russe, russe blanc, И есть большая, действительно, белая иммиграция, qui sont à 95% pour Poutine, которая на 80% пропутинская. parce qu'ils considèrent que Poutine est un nouveau tsar et que eux. ont Ну, la потому place. что тоже мы понимаем, что они считают, что Путин новый царь, ну и, собственно, это уже я добавляю, что то, что он делал, там, перезахоронение останков там, белого офицерства и так далее, то есть он делал шаги для того, чтобы привлечь к себе белую миграцию. J'ai fréquenté la diaspora russe pendant longtemps à Paris, et c'est pour ça qu'ils me traitent maintenant de nouveau décabriste. Ага. Он много общался в свое время с белой миграцией в Париже, и поэтому они его считают новым декабристом. Et nous avons aussi, il y a une autre chose qui est très importante, il va falloir faire très attention, c'est que nous avons en Europe et en France une grande Ukraine fatiguée. Надо понимать, что есть большая усталость в Европе от того, что происходит в Украине. Это надо очень хорошо понимать. Qu'est-ce que dit l'Allemagne, qu'est-ce que dit la France? On donne beaucoup d'argent avec des aides, des subventions, et on donne et on perd énormément d'argent avec les sanctions. И Франция, и Германия говорят, мы даем много денег Украине, и мы теряем деньги от санкций. Et on ne voit pas trop de réformes assez rapides en Ukraine. On voudrait des réformes plus rapides. И мы не видим достаточно быстрых реформ в Украине, мы хотим более быстрых реформ. Et ça, c'est triste parce que ça veut dire que la France et l'Allemagne vont vouloir rapidement résoudre la crise ukrainienne pour arrêter de perdre de l'argent. И это очень грустно, потому что Франция и Германия хотят что-то сделать, чтобы перестать терять деньги. Plus le temps passe, et plus Poutine est vainqueur dans ce schéma-là. Plus on attend, et plus Poutine peut gagner. И чем дольше мы ждем, тем больше вероятность того, что Путин может выиграть. Donc il faudrait qu'ici en Ukraine, il y ait véritablement un sursaut, que les réformes se fassent rapidement, parce que l'opinion publique européenne et les gouvernements français et allemands sont fatigués et veulent arrêter de perdre de l'argent. И сейчас просто жизненно важно ускорить реформы в Украине, потому что общественное мнение устало, и оно не хочет продолжать терять деньги. Vous savez, on a un proverbe en diplomatie, on dit mieux un mauvais accord que pas d'accord du tout.
Есть такая дипломатическая пословица, что лучше плохие результаты, чем отсутствие результатов. Si la France et l'Allemagne considèrent que les résultats en Ukraine ne sont pas assez rapides, Если Франция и Германия поймут, что ситуация в Украине не будет ускоряться, ils seront prêts à accepter un mauvais accord avec Poutine они начнут договариваться с Путиным, pour arrêter de perdre de l'argent. чтобы перестать терять деньги. Ну, как бы мы не хотим завершать на грустной ноте. Вернемся к началу, к тому, что мы говорили в начале. Я считаю, что назначение американского спецпредставителя, с одной стороны, как бы энтузиазм Макрона, с другой стороны, могут ситуацию с Минском чуть-чуть, так сказать, взбодрить. И все-таки надо попытаться за лето достигнуть хоть чего-то. В противном случае, конечно, ситуация будет совсем не такая, какую бы нам хотелось видеть. Да, я бы хотел сказать, что я очень хорошо знаю Курта Волкера. Это очень грамотный специалист, один из самых уважаемых, наверное, экспертов в Соединенных Штатах по международной системе безопасности. Был послом Соединенных Штатов в НАТО. Это очень значимая позиция. Это идет спецпредставитель в ООН, после этого спецпредставитель в НАТО. То есть это может говорить о том внимании, которое уделяет администрация США вопросам Украины? Да, надо сказать, что назначение это меня приятно удивило, если не сказать потрясло, потому что Волкер был одним из тех людей, которые, в принципе, критиковали избрание Трампа. Он республиканец совершенно четкий, причем радикальный республиканец, активно участвовавший в этой избирательной кампании, но, соответственно, не приветствовавший избрание Трампа. Как известно, Трамп в свою администрацию таких людей не назначает. Вот, поэтому то, что его назначили, меня это просто очень удивило. Приятно удивило. Очень приятно удивило, потому что это действительно один из самых грамотных, понимающих и нацеленных на результат людей. Кроме того, это человек, который не стандартен для дипломатов. Все-таки дипломатия вообще и американская дипломатия в частности, она такая, как бы там шаг вправо, шаг влево не надо ходить, да, то есть вот надо действовать по инструкциям, там двигаться в колее, слушать, что говорит вышестоящее руководство, ну и как бы, то есть там работать вот как бюрократия работает, да. Вот этот человек совершенно не такой, он достаточно креативный, он безусловно осторожный, но он думающий, генерирующий, слушающий, с очень широкими связями, самыми разными. И поэтому я думаю, что если ему будут давать работать, здесь, конечно, то есть есть еще элемент «если», да, но если ему будут давать работать, и если будут слушать то, что он говорит, то это действительно должно привести к прогрессу. Ну, собственно, на этой позитивной ноте заканчиваем сегодняшние вторники. Я думаю, что к следующим вторникам будут новые события, которые мы будем комментировать вместе с вами. Спасибо.